Ну, ну да, у нас с детства. Там вчера выступал этот с Ахилес, э, э, паук. Ну, у нас с детства, да. Но у нас не так жестко, как сейчас в России готовят. В детстве нас не трогали в садике. А со школы нас готовили где-то с 3-4 класса, к этому ГТУ. И в принципе мы были прокачанные дети. Сейчас эти дети в ТикТоке. Поэтому Владимир Александрович должен понять, что не работает это их него будет реклама политическая, на которую он тратит деньги. Дети не верят в проект Украина и, и все хотят смыться поголовно. Но они практически все уедут. Потому что те лица, которые были счастливы, ну, и как это была передача, вела Фефарион и Ирина, Царство и Небесное, ген украинца. Ну, то мы побачил то ген, и у меня будет на одной фотке стоять товарищ Сталин, який спрашивает про ГТО, то кто вот эти в велотни по 2 метра с рюкзаками. А с другой будет фотка пограничных сделок на КПП Медика. Да. Людей было много, пусть там кто там что не врет. Но ну, обычная ситуация, 8-10 километров. Мальчиков всех везли на микроавтобусах. Потому что первые прошли, очереди не было, а потом очереди появились. Я думаю, оно рассосется, потому что надо, чтобы 400 тысяч выехало. 400 тысяч это практически пол нашей военной группировки. Как говорят, это фильм снял Быков, в бой идут одни старики. То надежда будет на стариков, старики закончатся и закончится Украина тогда. Ну, там у нас сейчас будет неделя, объявляют тыждень специалистов, почему выезжает молодежь до 22 лет сейчас появилась масса специалистов, что завтра уже будут выборы. Надо слушать Зеленского. Зеленский приехал в Европарламент и сказал, ставьте на меня, я молодой. Путин умрет. Ум...» вышла постановление кабина, что свои... А, еще одна версия, что молодежь выпускают. Первая версия, что она готовится к выборам. Это версия Якименко. И есть версия от этого, что в кепочке эсэсовской выступает, по Яркова что Зеленский испугался картонного Майдана и решил этот весь неуправляемый электорат выпустить. Обращаемся к истории. Если у нас какой-то будет кипиш, ну такой, типа как вот по набу вышли они, то выйдут бабки, деды, все равно. Но я же знаю свой народ, горизонтальную демократию. И, и оно не будет согласовываться с военными. И когда Зеленский пошлет военных ну, разгонять это все, либо полицию, то могут начаться необратимые процессы. Да. Из истории самой ближайшей, <клёх> но я уже не буду говорить про КЧП, чем это для Горбачева закончилось, и для СССР, Николай, Николай Второй. Все задолбались в этой Первой мировой, непонятно какой. Куча людей уже померла, миллионы убиты, женщины в центре Санкт-Петербурга вышли на протесты украинские пауки, которые были расквартированы в Санкт-Петербурге, было приказано разогнать женщин, так как не было согласовано с военной администрацией. Военные пауки стали на сторону женщин, и началась революция, да, которая привела к тому, что Николай II сначала был отстранен от власти, было письмо Генштаба, и чуть попозже его расстреляли в самой жесткой форме. Поэтому, ну... Если будут какие-то такие акты, которые население не воспримет, то ты хоть выпускай этот малек 18-22, хоть не выпускай. Не. А выборы, какие выборы? Ну, смотрите, каждый день Депстейт показывает, что войска России идут в сторону Синельникова и Павлограда. После этого, после Павлограда, Синельникова будет и старая степногорск это вдоль берега это возвышенность перед этим перед впадиной на запорожье то есть война идет путин ни с кем не собирается договариваться трамп там выступил с опять с обвинением зеленского что зеленская это хунта которая не хочет мира а путин это замечательный человек война будет продолжаться выборов никаких не будет господин Гайдай может рвать и бюллетени которые он напечатал политтехнологи все ждут выборов, их не будет Валерий Залужный будет почетным послом в Британии, будет рассказывать как надо воевать и будет давать интервью девочкам и фотографироваться в журнале Волк а Вадим Александрович дальше будет править да. даже если мы потеряем левобережную Украину то на правобережная она может быть да Поэтому Владимир Александрович будет ждать, пока умрет Путин и умрет Трамп. Да. А потом он будет что-то думать. Но Трамп, по-моему, это отстранить от вас и будет Джудзюдянус. Тогда будет еще хуже, но мы сейчас съезд. Выборов в ближайшее время никаких не будет, поэтому моя версия, я от нее не отступлю, что детей выпустили, потому что надо вывести своих. И надо вывести в белую. Они могут купить любые документы, они могут купить, и дать приказ пограничникам. Но когда это вылезет и узнают, что команданты все, они же все ходят в милитарной Вот этот пузатый с РНБО, которого надо было выгнать у за провал программы ПВО и многих других. Его назначили высоко. Мне товарищ говорит, его же назначили главным в РНБО, что когда все вылезет вот это по закупок и правам то он гражданин сша он свадит и э, взятки гватки да а своего надо будет объявлять в розыск и судить они все толстые они все носят эти рубашки военные на выпуск и дети их не имеют права только выехать в белую они не имеют права нарушать закон они живут как владимир путин владимир путин сначала проводит это через госдуму а потом это работает как надо. Поэтому пока есть акция, акции же не время, имеют временной параметр. То этой акцией воспользуйтесь, может и ваши дети убегут. Да. Так. Никто не хочет воевать, никто не хочет умирать и, и, и в идею Украины верят только пассионары, которые заканчиваются на фронте. Так, Киевская Метрополия признана аффилированной с Русской Православной Церкви. Ну и что? В общем, Ануфри отказался выполнять он сказал, усик понад усю. И ну и что дальше? Что вы будете дальше с ними делать? Так. В 2025 году, в 2006 могут еще Украину покинуть 400 тысяч человек. Там да, миллион покинет. Ну. Владимир Александрович принял страну, там сколько он там, 40 миллионов, ну, и сказал, что у нас 65, ну, я думаю, что, когда мы надоест руководить страной, то у нас будет миллионов 15. Зато пенсионеров не будет, не надо никому пенсии платить. Там же статистика по мобилизации какая. 25 мобилизирует, 18 убегает, 7 стопудово остаются на фронте, пока хватает. Ну, в принципе, так. Вот такая математика. Отстреливаться еще можем. Там вышел, вышел какой-то дядька, начальник военный, сказал, что опять граница 91-го, пойдем наступление, все отвоюем, все заберем. Ну, он, наверное, что-то покурил. По поводу вот этого выезда деток наших, что их, ну, власти эвакуируют своих детей, которые подросли. Ну, власти нашей... От 40 до 50 лет такая вилка народных депутатов. Я же говорю, это не слуги народа, это пастухи народа. Вот видно их представители есть в Верховной Раде, у него есть кроватая фраза «щипать гуся». Ну это нас. То есть ты сначала гуся щипаешь, чтобы у тебя была большая перина и подушка. Когда ты набил подушку и перину, это называется капитал. Ты его прирастил, тебе уже за 50, тебе ну, ты для кого уже начинаешь жить? Понятно, что для детей и внуков твоя задача, ну это как ты элита, ты пастух гусей и щипать гусей, ты ребенка, ну вот есть э, Захид и схит, да, запад и восток, ты его в каком направлении повезешь ребенка? На восток это на Покровск, он там сдохнет за неделю, то твоя задача ребенка эвакуировать, куда ты вывозишь свою перину и подушки, набитые с гуся общипанного то есть, ну, условный гетьманцев. Ты понятно, что это все вводишь в Европу, будут строить ничего нельзя. И туда переправляешь ребенка все. Ребенок для того, чтобы мог правильно оперировать и не быть расточительным, ну, чтобы у него были массы, он должен твоей периной и твоей подушкой обсощипанного гуся, ты должен ему дать хорошее образование. То есть ты его эвакуируешь в Европу, в Белую, он там учится, и э, пастух гусей, щипач гусей, он никогда ребенка на Покровский не пошлет. Он может любые фразы, он может видосики записывать, он может любые мотивационные речи записывать, но его дети поедут на Захер. Все. То есть не надо лепить конспирологии, что это будущие выборы. Но ну, сейчас появилось то на конспирологов, что дети выезжают. Они их вывозят, и заодно наш малек и простых людей. Ну, надеюсь, простые тоже смоются, дети. Да, вот и все. И пойдут, и фильм это будет, в бой идут одни старики. Как бы кого на плечо Федя повесился, я говорит, ну, в бой идут одни старики, да. Детей мы вырастили, они крепкие, двухметровые, всех с рюкзаками, и все сделали вот и сыбаут. Да с Украины, потому что они в Украину не верят. Не бывает. И если вы видите, вот пограничники вчера стояли, они же вот этот товар ловили поштучно, ну и сбивали бабки, да, ну как говорят сплетни. У нас даже есть такие патрули, что вот, например, менты едут вдоль границы, и знают, где узкое место, они там оставляют машину и бегут через границу в Румынию, менты. Если такое. И представьте, вот это пограничники ловили поштучный товар в лесах, ставили фотоловушки. И в 4 ряда я газу. А тут мимо них проходят миллиарды долларов. То есть у нас одного человека в билете 25 тысяч долларов. И представьте, выражение лица этих пограничников, когда открыли этот коридор. Но я еще уверен, что эта акция долго не будет. Да. Конспирологии не придумаем. Просто дети одевают рюкзаки и проходят мимо пограничников в белые. В бой идут одни старики. Да.